При кашле обязательно запомни эту точку. Я всегда воздействую на нее с пациентами, которые приходят ко мне с частыми простудами. И именно в эту точку я ставлю иглы, массирую и прогреваю ее. Это называется центр кашля. Запомни ее, найти очень легко. Пометил для тебя специально на пальце на своем, на левой руке для мужчин, на правой руке для женщин. Это очень важно. Обязательно подписывайся на мой блог. Здесь каждый день выходят только полезные техники и упражнения, чтобы ты каждый день чувствовал себя все более и более здоровей, не только с таблетками, но и с помощью саморегуляции организма. Будь здоров!